okay. Ayo, drop that shit. Run. La La Land. Выходишь из дома, оставив квартиру не взломе. В сумке добро, там же отмычка и ломик. Под подъездом толпа залипает в доме. Ты набираешь, не вкидываешь телефонный номер. Через двор, там ждут 400 лошадок, обмотав лицо шарфом. Идешь по
Не знаю, как поймать. Не знаете? А мы знаем. Поймали только что. Вот раз, два, три, четыре, 5 машин догнали на одного человека. Да я вам ебальники порасшибаю нахуй, блядь! Уроды, блядь! Лучше не останавливайся, нахуй, козел, блядь!